продолжаем серию передач у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». Сегодня мы в гостях у ресторана СА Италия на Профсоюзной 64. А у нас в гостях генеральный директор компании Aaron Lloyd Media Юрий Уляшев. Добрый день. Добрый день. Юрий, ну вот по стандарту, по традиции нашей передачи, первый вопрос является открывающим и открытым, и он касается вот для вас, как представителя, с одной стороны, фарминдустрии, с другой стороны, рекламного бизнеса, информационного, пиар-поддержки, который имеет огромный опыт и наработанные связи, наработанные технологии продвижения фармпродукции или фармкомпаний в современных средствах медиа. Вопрос для вас: что большого, главного произошло за прошлый год и какие вы видите тренды в этом году на рекламном рынке в целом? Если говорить про прошлый год, то это был первый полный год нашего партнерства с международной японско-английской группой Dentsu Aegis Network. Мы принципиально перестроили работу агентства, мы стали принципиально полносервисным медийным агентством, мы получили форматы и стандарты работы международных сетей, мы существенным образом обновили штат сотрудников, мы существенно увеличили наш медийный оборот по нашим клиентам. В текущем году мы вышли со сделками с оборотом около 3,5 миллиардов рублей. То есть на рынке, на современных каналах продвижения бюджеты растут? Нет, бюджеты падают. Если говорить про весь рынок, то по данным АКАРа 2015 год закрылся с бюджетной емкостью около 360 миллиардов рублей, что примерно на 11% меньше, чем емкость рынка 2014 года. Рынок был очень волатильным, нестабильным. Мы видим, что основные тренды были понижающие. Единственная категория, которая показала стабильность, это фармацевтический рынок. По разным оценкам она в каких-то медиа не сильно приросла, где-то она сохранила свой объем присутствия. Если говорить про все остальные сегменты, то среднее падение по разным сегментам рынка составляло от 15 до 30%. По всем сегментам? По всем сегментам. Наибольший удар, конечно, пришелся на автомобильный рынок и на банковский сегмент. А если смотреть вот на каналы рекламы, как себя чувствует телевидение, общее телевидение, так называемое эфирное, кабельное телевидение, интернет-телевидение, сам интернет по себе, печатная пресса? Вот там что-то происходит, кто-то умирает, грубо говоря, кто-то рождается? Да, есть такие тенденции, они очевидны. Если говорить про небольшие медиа, рынок печатных СМИ сужается, при этом размер специализированной прессы он продолжает уверенно расти, что является таким показательным трендом о том, что для, например, фармсообщества специализированная пресса является стабильным, постоянным и понятным контентом, понятным источником информации. Если говорить про радийный рынок, он упал примерно так же, как и все остальные рынки. Если говорить про рынок телевидения, то произошла парадоксальная ситуация, при том, что первый квартал был не очень хорош, и рекламодатели многие вели себя достаточно взвешенно, очень аккуратно в подтверждении своих бюджетов. Произошел некий перекос, который был связан с тем, что все рекламные бюджеты были подтверждены фактически в рубеже апреля-мая прошлого года, что привело к тому, что начиная с августа месяца на всех федеральных каналах происходил большой дефицит инвентаря. И происходило следующее: многие компании не могли встать в рамках того медиасплита, который хотели. Это первое. Второе. Селлер в этой ситуации вынужден был существенным образом поднимать цены. И мы говорим о том, что сделки, которые пришли в подтверждение в конце второго квартала, они имели инфляционную составляющую, что было нетипически как раз для сделок, которые подтверждались кварталом ранее. И в-третьих, это существенным образом повлияло на объем инвентаря, который есть на сегодня в 2016 году на федеральном телевидении. Инвентарь — это что такое? Инвентарь — это рекламное время, которое рекламодатель может купить под размещение своих роликов. И произошло следующее. Понимая, что проблемными были в конце прошлого года август, сентябрь, октябрь и ноябрь, рекламодатели многие не вставали в тех объемах, которые были заявлены на каналы. Все дружно в декабре
подтвердили годовые сделки. И произошел следующий парадокс. Тот, кто успел, тот получил качественные, эффективные, взвешенные цены. А кто не успел, сейчас видит существенные инфляционные процессы. И был парадоксальный первый месяц года, когда в январе был продан весь инвентарь на всех каналах, в том числе на малых. Я могу отдельно сказать, ну, наверное, это хороший тренд, значит, ощущение, что на каналах нефть стоит $70-80 баррель. Пускай прозвучит эта цифра, я думаю, она вдохновит участников рынка. Это, во-первых. Во-вторых, малые каналы, такие как СТС Лав, такие как Карусель, новый канал ТНТ-4, которому буквально несколько месяцев находится в селлауте, они перепроданы, продажи составили 100%. И если говорить про малые каналы, такого успеха не было ни в 2013, ни в 2012, ни в 2011 годах, которые можно оценивать как крайне успешные для телевизионного рынка. Известно, что значительную часть рекламных бюджетов составляет телевизионная реклама. Какие изменения происходят в этом секторе? Все очень просто. Если говорить про тотальный медийный бюджет всех рекламодателей, то это не совсем есть правда. Телевидение занимает существенную долю. На сегодня мы оцениваем ее как 45% от всего рынка. При этом, если говорить про наш рынок, на котором мы работаем, то доля телевизионных бюджетов внутри фармацевтических компаний составляет около 80%. И это, ну, существенным образом отличается от того, каким образом себя ведут другие категории рекламодателей. Здесь есть там очевидное понимание того, что, например, фарма практически не использует такой инструмент продвижения, как наружная реклама, ну, потому что, наверное, только аптечные сети могут себе позволить привязку к счетам, указателям, к новым точкам. Все остальная фарма этого практически не делает. Но если говорить про долевое участие в инструменте номер 2, я говорю про диджитал, то и здесь для фармы открываются большие уникальные перспективы. На сегодня фарма инвестирует в диджитал около 10% от своих бюджетов, при том, как все остальные сегменты рынка, и автомобильные, и банковские, FMCG, они инвестируют на сегодня, по нашим оценкам, около 30, до 30% емкости своих бюджетов. И здесь я хочу особо отметить, что на сегодня, как группа Dentsu Aegis Network совместно с компанией ТНС разработана уникальная платформа, по которой можно видеорекламу в интернете покупать в рейтинговых показателях, в которых измеряется телевидение. И это возможность, которая позволяет, во-первых, в рамках перепроданного инвентаря на телевидении, с одной стороны, купить нужное количество целевых контактов, а во-вторых, все-таки телевидение, мы видим, во втором квартале будет инфляционным, и в рамках инфляции мы сможем существенным образом покупать аудитории дешевле, то есть уменьшать стоимость закупки одного пункта рейтинга. Юрий, а вот говоря именно про фарму, так как у нас программа, передача адресована именно к этой категории, вот хотелось бы специфично о ней поговорить. Что вы видите, кроме телевидения, какие тренды в 2016 году внутри телевидения и кроме телевидения? Еще что-то растет? Интернет? Да, интернет растет. Я могу сказать, если говорить про тренды, мы видим абсолютно точно перепроданный первый квартал текущего года. Я вижу, что приходят рекламодатели, они хотят инвестиций в телек, они хотят те аудитории уникальные, которые есть на федеральных каналах. Сейчас перераспределение происходит следующим образом. Клиент начинает шагом 2 думать по поводу качественного интеграции, спонсорства своих продуктов в высокоэффективных программах. Это шаг номер 1. И шаг номер 2, если говорить про некие большие федеральные и быстрые охваты с точки зрения массового потребителя, наш потребитель, как правило, это женщины 25-45 доходностью Б и С, мы видим, что с высокой долей вероятности часть бюджетов переплывут в радийные инструменты, которые, к сожалению, ограничены с точки зрения визуальной картинки, но при этом за счет большого количества возможностей в креативе и дешевизны записи одного ролика могут раскрывать достаточно быстро и качественно коммуникационную платформу продукта. А во-вторых, такие кампании запускаются, как правило, за 3-4 дня, что тоже позволяет этому инструменту быстро и эффективно отрабатывать в локации либо федеральной, российской, либо в тех городах, где необходимо поддержать продажи того или иного продукта. И мы это видим. А вот какое ощущение мы, как редакция, видим рост, взрывоподобный рост интереса к
информационным порталам в интернете и к IPTV, но во многом это, конечно, связано с тем, что у фармацевтического вестника профессиональная аудитория, да, то есть это регуляторы рынка, это дистрибьюторы, это производители, это аптечные сети. Вот вы больше видите изменения спроса на те или иные каналы со стороны рекламодателей и со стороны конечных, так сказать, зрителей. Вот с точки зрения донесения мысли не до профессиональной аудитории, а до конечной аудитории, интернет или интернет-телевидение уже что-то под собой имеют, или им еще есть там куда дорасти, чтобы вообще они были заметны в бюджетах? Значит, смотрите, я отвечу вначале в цифрах, потом перейду к фактам. 2012 год. Вся фармотрасль тратит на продвижение через инструменты Digital 3% от своих бюджетов. 2015 год, прошлый год, вся фарма потратила, инвестировала около 9% от своих бюджетов. Трехкратный рост за 3 года. Это простая цифра. Из дополнительных трендов я хочу отметить, что внутри большой фармы, и в общем не только большой, но и средней фармы, начали появляться специализированные люди, которые так и называют диджитал-менеджеры. И здесь я хочу особо отметить, что поскольку наша группа является крупнейшей с точки зрения профессиональной компетенции на этом рынке, у нас в группе работает около 300 специалистов по диджитал-продвижению, то с вероятностью 50% каждый второй специалист, который работает внутри фармкомпании, это бывший сотрудник одного из фронтальных агентств, что тоже приятно, это наши бывшие коллеги. А если говорить про то, что есть диджитал и есть интернет-телевидение, это не совсем так. На самом деле потребитель на сегодня для себя перестал идентифицировать о том, где он находится, в каком контексте, потому что у многих дома, например, не подключен телевизор к антенне, но при этом он подключен к Wi-Fi, и люди смотрят тот контент, который, которые могут посмотреть хороший, интересный контент Первого канала, НТВ, ТНТ, Камеди просмотреть, сериальные показы. И он не идентифицирует, он смотрит это на телевизоре, и он думает, что это телевидение. Реально это диджитал. И тема номер 2. Мы понимаем, что у нас в России около 140 миллионов человек. При этом, если говорить про диджитал инструмент как самый точный измеритель, который может идентифицировать весь объем целевых аудиторий, мы на сегодня видим, что в России 800 миллионов уникальных IP-адресов. Каждый из нас в среднем имеет 4, 5 до 6 в каких-то моментах историй, связанных с тем, что откуда мы получаем, черпаем информацию. Это телефон, это iPad, это планшет, это телевизор дома, это компьютер на работе. И на сегодня я говорю о том, что у нас 800 миллионов. Это, в общем, почти миллиард. Экономический кризис в России, эту тему хотелось бы затронуть. Как он отразился на вашей компании? Заставил ли пересмотреть стратегии в том или ином направлении? Ну, у нас, к счастью или к сожалению, не было возможности внимательно отслеживать кризис, потому что все-таки мы в начале прошлого года вошли в международную сеть, и те цели и задачи, которые поставила нам сеть, сетевые партнеры, они были очень амбициозные. Наш план был показать двукратный рост, мы это сделали. Ну и, собственно говоря, если говорить про качество людей, персонала, то у нас благодаря кризису, наверное, появилась уникальная возможность купить сильнейших людей с рынка. Они на сегодня работают у нас, и я в какой-то степени признателен кризису за эту возможность. А во-вторых, если говорить про наш рынок как инвестиционный инструмент в увеличение продаж продуктов, то какие-то компании смотрят на это с той точки зрения, что продажи, может быть, упадут, поэтому я могу немножко подрезать свой рекламный бюджет, а какие-то смотрели на это наоборот, они смотрели на тот бюджет рекламный, который инвестируют, переводя это в валюту той страны, к которой они привязаны с точки зрения штаб-квартиры, понимали, что цена закупки медиаинструментов упала в 2 раза, нужно инвестировать и нужно инвестировать много. И все мы знаем, что в прошлом году, например, 3 компании там достаточно серьезно увеличили свое медийное присутствие. Это компания Reckitt Benckiser, это компания OTC Farm. Вот. А если говорить про... Да, все остальные, соответственно, как минимум сохранили свои бюджеты, либо немножко их подрастили. А если говорить про тренд понижающий, то, наверное, из большой фармы такой пример был единственный, это компания Evolar. Ну и то, насколько я знаю, в этом году они все-таки планируют немножко пересмотреть и неким образом увеличить свое инвестиционное присутствие. А если все так хорошо для некоторых компаний на рекламном рынке оставалось, какой смысл вообще было объединяться?
что привнесло вот это объединение двум составляющим частям этой ныне единой компании? Все очень просто. Мы маленькое локальное российское рекламное агентство со своим пулом небольших клиентов. Ну, во-первых, клиенты наши, как правило, просили к участию в тендерах подключать только компании, входящие в рейтинги и желательно относящиеся к топ-3 участников рынка. И мы вошли как раз в группу, которая относится, входит в топ-3 компаний на рынке. Это раз. Во-вторых, все-таки группа за собой имеет оборот медийный только на российском рынке около 45 миллиардов рублей, что дает существенные преференции с точки зрения цены закупки. Наша цена такая же, как у 2-3 остальных медийных групп, и мы равноправные участники рынка. И на сегодня я могу сказать, что при прочих равных агентства на тендерах обычно дают примерно одинаковое ценообразование, и мы можем также участвовать в этой гонке. И клиенты могут выбирать больше стратегический подход к решению их задач, и нам это нравится, потому что наша экспертиза как раз лоцирована внутри того, что, ну, во-первых, мы подписчик единственной базы АМС на российском рынке из рекламных агентств. Николай, привет. Во-вторых, мы единственное коммуникационное агентство, которое в штате имеет медицинского директора. Чего? Это человек с глубокой медицинской экспертизой, человек, который там работал в том числе успешным маркетинг-директором внутри большой фармы. Вот. Поэтому, ну, вопрос в том, что мы вошли в плеяду топовых агентств, и мы можем наравне участвовать в тех больших задачах, в тех больших клиентов, которые есть на фармацевтическом рынке. При этом мы практически не занимаемся другими рынками, что дает нам дополнительное преимущество. Ну, то есть они как бы привнесли возможность закупать по достаточно низким ценам наравне с другими крупными закупщиками, а вы привнесли экспертизу именно в медицинском фармацевтическом секторах. Да, я бы на самом деле поддержал коллег из Dentsu Edge, сказал бы больше. Конечно, это сетевые практики, сетевые стандарты работы, совершенно иной другой подход к клиентскому сервису. Я говорю про то, что в рамках неких панелей и инструментов, в рамках которых происходит стратегическое планирование, у группы Dentsu Edge есть свой уникальный инструмент, который проводится практически во всех странах мира, и в России в том числе. Этот инструмент называется CCS, и он позволяет с большей точностью определять инсайты наших целевых аудиторий. Это делается группой параллельно с компанией ТНС. Это еще одно дополнительное исследование, которое позволяет более точно заниматься стратегией развития продуктов. И я еще раз говорю, что внутри группы 300 человек занимаются диджиталом. Ну, это очень много. Это очень большая компания людей и высокопрофессиональных, лучших людей рынка. Расскажите, пожалуйста, о своих новых программах. Если говорить про какие-то новые проекты и программы, которые мы запускаем, то я бы, в принципе, был рад представить и проанонсировать, что 18 марта на канале ТНТ выходит новая медицинская программа, которая будет называться «Агенты 003». Я хочу с особой гордостью представить, что ведущий нашей программы Юрий Александрович Крестинский, человек, который более 20 лет находится в рынке, является крупнейшим спикером рынка. У нас достаточно интересная концепция, которая была одобрена каналом ТНТ. Крестинский является директором агентства, спецагентов, которые в начале программы получают 3 задания, каждое по одному, в рамках того или иного вопроса, относящегося к здоровому образу жизни. Все вопросы актуальны для целевых аудиторий 20-45. Это основная медийная аудитория канала ТНТ. Я очень признателен каналу ТНТ, который смог нам дать сладкое время с точки зрения рейтинга тайм-слота и более того усилить его дополнительным повтором. Я хочу сообщить, что основной оригинальный выпуск программы на канале ТНТ будет выходить в пятницу в 13:30. Это дневной прайм канала ТНТ. Они в этот прайм в это время являются самым большим каналом с точки зрения телесмотрения. Я хочу особо подчеркнуть, что данный тайм-слот, он подкреплен 2 сильными программами до и после. До нас идет сильный художественный фильм, который будет в субботу в обед показываться на канале ТНТ, а после нас идет Comedy Club, что дает нам очень большой процент перетекания целевой аудитории, это во-первых. Во-вторых, я хочу особо отметить, что рейтинг данного тайм-слота, он выше, чем у программы «Здоровье» на Первом канале в воскресенье утром.
причем на 30% выше. Ну и в-третьих, в качестве бонуса все клиенты, которые придут работать внутри этой программы со своими продуктами, как спонсоры, как партнеры, они получат дополнительные преференции, повтор данного выхода в субботу с 8:30 до 9 утра у нас будет повтор, и все города России, все города-миллионеры увидят этот выпуск. Что особо отрадно, после нашей программы начинается Дом-2, что является абсолютным лидером в рейтингах на канале ТНТ. Я понимаю, что не все наши зрители любят этот контент, но это уникальный продукт, это некая данность, которая есть в рынке. Вопрос не того, что мы любим, а вопрос того, что смотрит аудитория и куда она, и откуда она будет перетекать. Да. Тема первой программы уже определена? Вы знаете, мы через неделю будем снимать первый цикл 2 мартовских и 1 апрельской темы. Все темы будут связаны с весной, с появлением той сезональной проблемы, которая существует. Это, соответственно, мы цепляем небольшой хвост сезонных простудных заболеваний, потому что Россия большая. Ну, еще целый ряд тем, может быть, которые будут отражены в тематике гастро, в тематике дерматологии. Мы в любом случае открыты для всех партнеров, и это уникальный продукт, который при прочих равных, я рассказал про рейтинг программы здоровья на Первом канале, существенным образом дешевле, небольшие входные билеты, то есть клиенты могут прийти попробовать на 2-3 программы. Мы с удовольствием работаем с этим контентом, ну и что самое главное, мы делаем очень сильную инфографику внутри каждого сюжета, что позволит нам по итогам каждой программы получить 3 мини-фильма про те или иные темы, заболевания, про продукты, где мы расскажем, как работают те или иные группы препаратов. И компания неким образом даже сможет получить возможность использовать эти мини-фильмы в своей операционной работе, в полях, в работе медицинских представителей. Абсолютно верно. При общении с провизорами, Да, и еще уникальная платформа. Мы можем также включать ключевых опинион-лидеров, которые могут давать глубокую экспертизу по той или иной проблематике, включать, интегрировать в сюжетную историю по тому или иному заболеванию. После активных игр на свежем воздухе всегда просыпается аппетит. Поэтому пришло время поговорить о желудке. Знаете ли вы, что обычная кислотность желудка здорового человека имеет pH около 2, приблизительно как у лимонного сока? Для примера, в желудочном соке можно растворить металл или дерево. Не так ли, доктор? Да, совершенно верно. Петр Щербаков, руководитель отделения эндоскопии Московского клинического научно-практического центра, доктор медицинских наук. Петр Леонидович, давайте расскажем нашим зрителям, что такое гастрит. Гастрит – это воспаление слизистой оболочки желудка. А при любом воспалении боль возникает в первую очередь, сопровождается, как правило, и изжогой, отрыжкой, нарушением пищеварения, это урчание в животе, нарушением стула, как следствие гастрита. А что же может вызывать это самое воспаление слизистой оболочки? Инфекция. Инфекция, когда слизистую оболочку желудка заселяет специальный микроорганизм, открытый всего в 1983 году прошлого столетия, Helicobacter pylori. Передается ли данная инфекция, скажем, через поцелуи, через столовые приборы? При кратковременном контакте, кратковременном поцелуе передачи инфекции не будет. Нужно долго жить с бактерионосителем, несколько месяцев, чтобы эти микроорганизмы перешли от одного больного к здоровому человеку, тем более взрослому. Бактерия Helicobacter pylori небольшая, всего полмикрометра в диаметре и 3 в длину. Но армия таких лилипутов способна выживать в экстремальных условиях кислой среды желудка и колонизировать его слизистую. У них есть уникальное оружие – специальные жгутики, которые позволяют бактериям ловко перемещаться по стенкам внутренних органов. Хеликобактеры – универсальные солдаты. Они виртуозно приспосабливаются к любой среде обитания. Им практически не нужен кислород. К тому же, в зависимости от условий, эта бактерия может менять форму, становиться шарообразной или овальной. Среди молодых людей хеликобактерная инфекция населяет лишь каждого 10-го. Но чем старше мы становимся, тем слабее наша оборона. К 60 годам бактерии поражают каждого 2-го. Правда, инфекцию можно вылечить с помощью гастропротекторов. Представителем этой группы лекарств является денол. А основная причина – гастрита или язвенные болезни желудка – бактерия Helicobacter pylori. Препарат подавляет инфекцию и способствует заживлению слизистой желудка. Смотрите после рекламы. Тайные знания спецагентов. Как накачать мускулы, не занимаясь спортом.
В нашей передаче мы очень любим конкретику, и хотелось бы узнать, какой вот в цифрах входной билет в эту передачу? Ну, смотрите, программа «Агент 003», как я говорил ранее, она не является дорогой, либо недоступной для категорий, для продуктов. Я могу сказать, что мы работаем с интеграциями там, от 2-3 участий в программе, причем это могут быть разные продукты. Если говорить про абсолютные цифры, то бюджеты, с которыми мы работаем, от 4 миллионов рублей для федерального крупнейшего канала являются более чем доступными. При этом за эти деньги клиент получит несколько интеграций, несколько полноценных сюжетов в программе, что является более чем доступной. Даже у маленьких продуктов, у которых маленькие бюджеты, они могут себе позволить 2-3 сюжета использовать в год. И не является цифра пугающей. Это как может быть безрецептурный препарат, так и, например, корпоративный какой-то бренд, упоминание компании как об эксперте в какой-то области, что-то в этом духе. Безусловно, мы прежде всего нацелены на корпоративные бренды и на конкретную проблематику. Мы хотим все-таки работать с нашей аудиторией канала. Каналу интересно, есть проблема, нам нужны решения, и мы работаем скорее в этом мостике. Но если говорить про глобальные задачи фармацевтических компаний, про возможность поддержать, популяризировать своего ключевого опинион-лидера, да, эта площадка может дать возможность интегрировать часть интервью с этим человеком и усилить экспертизу по тому или иному вопросу. Мы не работаем, безусловно, с рецептурными препаратами, мы не можем себе этого позволить, это запрещено законом, но при этом есть легитимные способы, по которым некоторые рецептурные препараты могут выходить в категорию. Есть замечательный сайт forlevel.ru, Герман нам как мужчинам он известен, хотя только, так сказать, с точки зрения такого визуального, когда появляется девушка из Виагры в рекламе, нам это всегда интересно. Это легитимный способ получения дополнительного медиапространства с работой с широкими целевыми аудиториями. Я тоже видел эту программу, мне показалось, что вот одно из ярких отличий — это визуализация, с одной стороны, которая... Ведь в медицинских программах, в медицинских продуктах они все достаточно сложные. Сейчас механизма простого действия мало. И в передачах на самом деле как бы присутствие врачей или псевдоврачей на других каналах, оно достаточно большое. А вот четкий рассказ, как это работает и чем это опасно или чем это хорошо, то или иное, его не хватает с точки зрения визуализирования для той целевой аудитории, которая будет это смотреть. Прекрасный вопрос, Герман. Я просто здесь хочу особо подчеркнуть, что все мы визуально знаем, как иногда на других каналах, на первых каналах, например, в передаче «Здоровье» показывали, как лечить фимоз у мальчиков. Так. Да, это было очень визуально наглядно, но не очень профессионально и этично. Да. И в целом там действительно происходит тема упрощения проблематики через какие-то простые бутафорские, я бы сказал, детсадовские примеры, которые, наверное, визуально очень простые и понятны, с одной стороны, но с другой стороны не все темы, конечно, могут быть раскрыты вот именно так просто и однозначно. Безусловно, та возможность именно по инфографике, которая присутствует в нашей программе, она позволяет делать практически профессиональный фильм по тематике заболеваний, при этом мы с профессионального медицинского языка это переводим на потребительский и делаем достаточно понятно и интересно. И плюс интересные сюжетные линии. Также хочу особо отметить, что те 3 агента, которые работают у Юрия Крестинского, это 3 прекрасные, очень красивые, сексапильные девушки, которые будут в том числе держать аудиторию. Они очень умны, они прекрасно работают в кадре, и они глубоко ныряют во все темы. Отлично. То есть на все группы, на мужскую группу зрителей и на женскую группу сам Крестинский, так сказать, я думаю, окажет положительное влияние и вызовет достаточно большой интерес к программе. В интернет вы собираетесь с этим выходить или это чисто телевизионный проект? Безусловно, мы собираемся выходить с этим контентом в интернет. Я особо отмечу, что в рамках контента, который мы готовим по программе, я хочу выразить большую благодарность издательскому дому «Бионика», редакторы которого активно участвуют над работой в этих проектах. Особо хочу отметить Наташу Плеханову, которая очень активно помогает в работе над этим проектом. И присутствие Юрия Крестинского как автора и ведущего этой программы гарантирует качество контента. Мы не позволиваем себе сваливаться в какие-то не очень профессиональные темы. А если говорить про диджитал историю, конечно, безусловно, мы договорились с каналом, мы
получим, во-первых, на сайте канала ТНТ промо-страницу нашего проекта, и мы параллельно запускаем отдельный сайт, в котором будут выложены все новые выпуски данной программы, с тем, чтобы эта программа могла получить жизнь. А во-вторых, я могу сказать еще следующее, что в рамках контента тех сюжетов, которые мы делаем, из них всегда можно сделать небольшой 30-секундный либо минутный ролик, и сюжеты, которые будут у нас в программе, далее сеять в диджитал-среде, на Ютубе, на Рутубе, на всех других видеоконтентных историях, с тем, чтобы это было как-то профессионально, получало большую медийную поддержку. И мы нашим клиентам будем помогать это делать, потому что, опять-таки, для нас это точка возможности предложить дополнительный сервис в рамках прямого телевизионного обращения на программу на ТНТ. Мы можем это делать в мульти-ченнел историях и давать гораздо больше синергетический эффект. Конечно, комплексность в маркетинге всегда важна. Один раз увидев или несколько раз увидев по телевидению, это все подкрепляется, если ты после этого зашел на сайт свой любимый, и там тоже есть возможность посмотреть этот ролик еще раз или кусочек этой передачи еще раз. То есть именно я думаю, что ценность, которую вы можете привнести для фармкомпаний, для медицинских компаний, это некий комплексный выход на многослойную целевую аудиторию, и включая конечных потребителей, и первостольников, роль которых все более и более растет в том, чтобы тот или иной препарат для себя признавать, принимать и дальше коммуницировать это конечному потребителю. И, естественно, для, собственно говоря, дистрибьюторов, для тех, кто обеспечивает наличие продукции в сети. Я просто отмечу, что также данная программа, безусловно, вызывает интерес для товаров, которые находятся в территории здорового образа жизни, здоровое питание, безусловно, медицинские центры. И все эти интеграции абсолютно возможны и открыты. Я подчеркиваю, что на сегодня канал ТНТ является самым стабильным с точки зрения и affinity, и с точки зрения охвата аудитории. Это тот большой канал, который показывает стабильность, при том, что основные федеральные каналы все-таки немножко падают. И второй вопрос, который я хотел затронуть, безусловно, главной частью медицинских программ, мы знаем, их есть несколько на рынке, на разных каналах. Все-таки основная проблематика связана с тем, что не всегда контент является высокопрофессиональным. Мы знаем, что по многим программам часть контента она вызывает у профессионального сообщества большие вопросы о том, как это было подано. И в рамках работы с каким-то конкретным продуктом некоторые программы позволяют себе уводить в негативную форму высказывания и прямые коммуникации с конкурирующими продуктами. Мы, безусловно, этого делать не будем, но для спонсоров, которые придут к нам в программе, мы будем делать закрытой ту категорию, с которой они пришли, и другие рекламодатели, к сожалению, прийти не смогут. Мы, еще раз говорю, на сегодня открыты. Обращайтесь, уникальная площадка, уникальная возможность. Издательский дом «Бионика» за нами с точки зрения контента. Прекрасный Юрий Крестинский в кадре, 3 сексапильных агента. Welcome. Юрий, скажите, пожалуйста, как вы работаете с аптечным и медицинским звеном? Сергей, смотрите, у нас, безусловно, в компании есть специализированное агентство, которое называется RxCode, которое возглавляет Денис Вязников, которое как раз специализируется на всех каналах продвижения, которые обычно сосредоточены внутри отделов маркетинга фармацевтических компаний. Это прежде всего отдел медицинского продвижения, это полевые силы. На сегодня в нашей компании находится там около 5 либо 6 уже контрактов по аренде либо аутстаффингу медицинских представителей. Это там более 250 человек в полях. Это платформа телемаркетинга, которая позволяет быстро, дистанционно и федерально покрывать все аптеки, работать с лидерами мнений, работать с людьми, принимающими решения на закупку в аптеке, информировать их о тех или иных промоционных акциях, об ценовых акциях, о стартах рекламных кампаний. Это существенным образом позволяет избежать дефектуры в товаропроводящей цепи. Это второе. Третье – это весь комплекс мероприятий, связанный с подготовкой и выполнением маркет-планов на аутсорсе по отдельным продуктам, на которых внутри фармкомпании не хватает ресурса, либо не хватает бренд-менеджеров на то, чтобы уделять внимание каким-то продуктам небольшим, но важным в портфеле компании. Это мульти-ченнел платформа диджитальная, в рамках которой Денис и компания RxCode подготовили большое
большое и сложное каналы коммуникации, которые позволяют работать с товаропроводящей цепи из разных источников, информируя их о том, что происходит внутри фармкомпаний. Это большой пул социальных мероприятий, которые делает компания RxCode, потому что есть некая уникальность, которая говорит о том, что правильно построенная социальная программа может быть монетизирована в продаже. И мы видим, что это хороший эластичный инструмент, позволяющий растить в том числе стагнирующие большие продукты, про которые в рынок с точки зрения клинических исследований, новых показаний сказать нечего. У нас был интересный большой проект с компанией Gedeon Richter на эту тему с Ковентоном и Диратоном. Мы провели недорогую, небольшую федеральную социальную программу. Эти продукты вдруг начали расти, при том, что никаких инвестиций в данные продукты не были. Это большие цифры, и прирост в 1-2% на таких продуктах — это значимые цифры. Ну и в принципе я могу особо отметить, что внутри компании RxCode работает более 200 сотрудников. Что уникально, внутри этого коммуникационного агентства все люди имеют высшее медицинское образование. И, как правило, все работали внутри фармы, внутри маркетинга. Они разговаривают с клиентом на одном языке. Они многих знают персонально, они бывшие коллеги. И когда они здороваются с клиентом, они говорят «доброе утро, коллеги», что, в общем, тоже не совсем типически для агентств. Спасибо большое. Я напомню, что это была программа у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». Сегодня мы были в гостях у итальянского ресторана «СА Италия» на Профсоюзной улице, дом 64. Вести программу мне помогал обозреватель газеты «Фармацевтический вестник» Сергей Рякин. А в гостях у нас был генеральный директор компании Aaron Lloyd Media Юрий Уляшев. Спасибо большое. Спасибо, Герман. Спасибо, Сергей, за вопрос. Всего хорошего. До свидания. До свидания.